Итак, всем привет. Мы играем в Days Standalone. Вернее, в Daisy Standalone. И мы сейчас на военной базе в Красноставе. И на сервере всего три человека. На военке я один. Вроде как. Вот у нас тут СДС, куча патронов, ну как куча, достаточно, чтобы повоевать. Так. Если кто-то хочет поиграть со мной вместе, то пишите в комментариях, я вам дам ссылочку на игру вы скачаетесь, можете со мной поиграть. Ой, потом. Отлично. Отлично. Просто замечательно. Там вертолет, но я пробовала на нем полетать и неудачно приземлился. Ничего страшного, там автобусе, если на автобусе поедем не прокатится. Еще хотел сказать, что на этой пиратке очень, достаточно высокий фпс. Вот сейчас с записью у меня 28-32 FPS выдает. А без записи у меня 60 и более. куда заходим. Посмотрим, есть ли тут то パトロン。 Я решил взять гели, а не большой рюкзак, потому что видел одного пацана, только у него был гели не зеленый, а желтый такой. То а я он? его еле заметил. А с зеленым то я вообще незаметный. Если, конечно, не двигались. Только от первого лица там в машине или в вертолете с гили, Не очень так. Удобно. Ну, кто уже понял по надписи слева внизу, это Юни И это сервер четвертый. Тут дается... Тут дается в стартовом луте оружие сразу с патронами. Дается или мушка, или СКС с 10 патронами. Мне попался СКС. Я нашел магазин для АКМ а на 75 патронов. Просто вытащил оттуда все патрончики и засунул в СКС. Если кто не знает, вон там вон, спавнится вертолет, а там автобус такой. Автобус я не трогал. О, еще патроны на СКС. Отлично. Отлично. Просто замечательно. лутать палатки. Mm. Еще патроны. <laughs> Весело. Вообще замечательно просто. Мы вооружены и опасны. О, Эмка. Танки там достаточно редкие. Я только один раз находил, ну и сейчас один раз. Это второй раз, когда я, когда я нахожу Эмку. Вот сейчас в палатке у меня было 60 FPS. Вот сейчас, 60, сейчас даже 70 FPS у меня. Но вы этого не увидите, потому что а когда будет рендериться видео, оно будет в 30 раз. В бараках практически оружие не спавнится теперь. Только аук я нашел сегодня перед началом записи в принципе и все ну и м мы нашли и когда я заспал на только то я еще видел СКС. в принципе лут не, неплохой залутаться можно достаточно быстро даже если тут уже залутано все Дробовик я оставлю кому-то патрончики на дробовик. Пусть порадуется. Ух ты! Вот это повезло. На 42 слота. Неплохо, неплохо. Вот это там. Это специально для кемперов. Специально для тех, кто любит гили. И не хочет брать с собой рюкзак вместо гели. Такая вот разгрузочка отличная. Замечательно. Теперь у нас есть слоты. Много слотов. Еще гели. в принципе, все. У меня еще один, еще один барак и будем выдвигаться отсюда. То есть здесь небезопасно. Вдруг еще кто-то приедет сейчас. Рыдничок. На слотов. <с> У меня разгрузка на два слота больше, чем тот рюкзак. О, Мосина. Вот это уже неплохо. мне это были патрончики Я Очень даже неплохо. Вам скажу. Привет. Привет. И нам не нужны. Ходим отсюда. Все же удали вроде. Берем автобус и уходим. Да я еще здесь не был. Все, которые не работают. Как вы видите, там, в этом юнион очень даже неплохая техника. Здесь mm. техника не, не такая, как на всех пиратах. город и Другую машинку. мой сервер начинает заполняться. Чувствую, скоро начнется война. То, что было. Я врезался. Тут автобус едет по такой местности лучше, чем, чем внедорожник. Вот о чем я говорил насчет гили в машине от первого лица. Все в траве. Я оставлю в описании ссылочку на этот бензин. Кому интересно, перейдете Если мы нажмем на F12, то у нас вылезет вот такая вот панелька. Здесь кровь, здоровье, шок, FPS и сколько осталось до рестарта. На этом сервере на английском, если вы будете играть на другом сервере, то будет все на русском. Также здесь есть грузовики, в которые можно скидывать лут. Вот. Просто садитесь в него и, и просто выкидываете все. Оно а поставится в рюкзак. Вот рюкзак. кузов. Так, это здесь сейчас. Полицейского участка спавнится мужчина. Ну, вот с этим деревом говорю, будьте аккуратны, потому что я когда-то играл на лицензии, нашел машину, она была на этом дереве. Текстурки не грузятся. Ну это без ребят. А вот и машина, о которой я говорю. Я поставлю на паузу, пусть прогрузится все текстурки. Итак, мы продолжаем. Здесь кто-то есть, как вы видите. Двери открыты. Нужно быть аккуратней. Винтовочка еда. Зато мне подсказывает, что он где-то здесь. Что он далеко не ушел. Возможно, даже сейчас лутается здесь. О СКС уже с этим. Первый раз вижу, что, что за спам СКС уже с штык ножом. Я думаю, мы закончим серию в этом горе городе. Сейчас посмотрим, где же он. Стоять, стоять, стоять! Думал меня убить. Вот умный. Блин. Мы сломали два прицела на Мосина. Это плохо, это очень плохо. К сожалению, мы сломали их. Жаль, жаль. Ну, хоть одно убийство в этой серии. Х хоть что-то интересно. Я понимаю, что скучно смотреть. Как кто-то тупо лутает и все. Кастрюлька. А возьму. Вдруг понадобится. Тем более слоты есть. зайдем в домик и закончим на этом серию. Это на мусинку? Да, это на мусинку. А кто дверь закрыл? Я же не закрыл дверь. Что здесь происходит? Сейчас будет что-то, сейчас что-то будет. А еще интересный баг сейчас попробую сделать с этой машины. Вот нажимаете и можете скидывать туда все что угодно, все что угодно можете сюда выкидывать, и она будет как бы в кузове. Давайте выкинем например, водичку. Ну, а в кузове вы садитесь и оно вот так вот. Смотрите. Да, вот так вот интересно спавнится. Смотрите, что происходит с Я не знаю, на чем не поездить, но наверное, на автобусе поеду потому что он по уже Ну что ж, на этом мы заканчиваем нашу серию. Всем спасибо за просмотр ставьте лайки, подписывайтесь на канал, комментируйте. Всем пока.